Там, по-моему, у Сей Максвелла что-то выходило. О! По Ведьмаку. Заплатить чеканной монеты и ремикс кавер. Когда скромняга Барт отдыхал от дел с Геральдом из Риви, он да это понятно, чисто трек, это без видеоряда. Сразился белый волк с велиречивым чертом, эльфов покромсал несчетные когорты. Сзади подползли, хоть это стыд и срам. Я еще не смотрел этот сериал про Ведьмака. А все уже нахваливают. Как Мандалорец тоже смотрел. Версия какая-то. Чеканный момент. Да я зачем смотрю это было дальше, да? Он хоть на край земли отправиться готов. Сразить всех чудовищ, убить всех врагов. Он эльфов всех прогнал. Да, какая-то бросенькая для камеры вообще песня. В принципе, его может любой повторить. Ведь надо под текст бегать его, зачитать под музыку и все. Другой разговор, что там мог бы завтрашки не кинуть на это. Могу заплатить чеканной монетой, чеканной монетой. Могу заплатить. Заплатить чеканной монетой, чеканной монетой. Я скорее уже понимаю, почему так зафорсили в интернете эту песню. Но вот это было, вот мне как-то даже больше нравится, чем в оригинале. Чеканы монетой, чеканы монетой. Вау! Круто! Быстренько, коротко, но мне понравилось. Лайк! Like.